конкретных вопросов, ну, то есть первые слайды мы пролезнем очень быстро, потому что да, спасибо докладчикам ранее выступающим, вы дали достаточно подробную, еще более подробнее, нежели у меня, картину по ситуации в регионе, но вот в целом я еще приведу такую статистику, которая была ну, не отображена. В докладе, например, по уровню загрязнения воздуха два основных источника. Это передвижные источники и стационарные. Значит, э, э, вот цифры, которые не в скобках, цифры, которые не в скобках, 36 и 64, это средние показатели по Украине источников загрязнения. Значит, то, что в скобках, это цифры вашего региона. Видите, это, в принципе, Запорожская область, она ну, не сильно отходит от опять же, область, город Запорожье. Мы понимаем, что область, там леса, поля, ну и там, где нет крупной промышленности, поэтому да. Поэтому ситуация такова, как она выглядит, вот мы вчера были в Днепропетровске, там ну, ситуация на порядок другая, статистика там, э, стационарные источники загрязнения составляют 84%. Опять же, это по области. Опять же, очень важно понимать, что ряд загрязняющих веществ, о которых говорилось, они связаны с пищевой цепью. То есть они попадают в нашу пищевую, то есть не то, что только мы вдыхаем, да? но и то, что через воздух, грунт, вод, воду попадает. <п seu cushy> пищевую цепь и уже э, оно попадает в организм человека через продукты или через питьевую воду. Ну и глобально это через продукты, все, что выводится за пределы региона и, э, так сказать, насыщенно э, загрязняющими веществами. Оно попадает есть, и, в принципе, в целом воздух, да, то есть это же, ну, не проблема. Мы же не говорим, что мы, например, на Запорожье или на Запорожской области поставили границу там. Вот, и воздух да то есть нижние слои атмосферы больше никуда не деваются она уж переходит и другие границы, то есть проблема атмосферного э, воздуха уровня его загрязнения это транскарбонная ну, проблема значит э, ну опять же статистика та же самая то это мы сделали еще здесь ранжировку то есть она вот как раз у вас вы, вы больше э, делали акцент федор иванович и Евгений Александрович, относительно стационарных источников загрязнения. Но мы в рамках проекта изучали оба источника загрязнения. То есть, видите, по сравнению с 90-м годом идет резкий спад. То есть, резкий спад, он объясняется двумя факторами. То есть, первый фактор это все-таки спад производства. И вот, например, в динамике, там, где мы видели 2009 год, я думаю, что представители Запорожстали подтвердят, что был спад производства, потому что был экономический кризис, то есть были уменьшены мощности, а поэтому мы видим, то есть это не от а, там, гипермодернизации произошел такой вот а, скачок показателя. А, значит, а ну, он был незначительный. А, Поэтому э, по передвижным источникам вроде бы машин стало больше, но мы прекрасно понимаем, что качество топлива 90-го года и качество топлива, пусть оно сейчас не дотягивает до евронорм но современное, это все-таки два разных качества. Поэтому мы видим, то есть, улучшая качество топлива, мы улучшаем, ну, уменьшаем выбросы. Вот, что в принципе вполне возможно и... Э, улучшить, проведя модернизацию соответствующего производства, поменять ситуацию со стационарными источниками. Вот. Ну вот, вот вам в целом, отдельно по Украине, только немножко в другом срезе. А, вот состав, опять же, это вот презентация Федора Ивановича, тут, как говорится, вид сбоку. Вот это Украина, Запорожская область. То есть вы не дотягиваете даже до 10 там не прорыв до 20 дотягивает пусть, по объему. Ну так я сравнительно привожу, потому что это сопредельный регион, опять же, который котором рядом. И вот. А теперь, что касается оценки европейских экспертов, ну безусловно тут спорить сложно с ними, что уровень захвата воздуха в Украине находится высокий даже я буду демонстрировать показать наши и европейские ну и то что касается например там воздействия на окружающую среду ну и посредством качественно здоровья человека то есть вот перечислены скажем основные виды загрязняющих веществ которые вот, опять же имеют наиболее значимое влияние. Это формальдегид, диоксид азота, бензопирена, аммиак и так далее, взвешенные вещества. А, опять же, вот показатели а, уровня загрязнений, то есть тут более наглядно идет, вот те же самые диаграммы, только по-другому продемонстрированы и а, основные ваши предприятия загрязнителя. Ну, то есть опять же это подтверждает а, презентацию.

Ну, об оценке риски для здоровья я не буду говорить, об этом уже было сказано. Также хочу отметить, что э, в прошлом году закончился проект, который финансировался Еврокомиссией, то есть они проводили исследования на территории стран Европейского Союза относительно влияния на состояние здоровья человека, твердо взвешенных мелкодисперсных э, частиц, да, так называемых ПМ. Вот, э, там 5-2,5 микрон, то есть те, которые как раз у нас не нормируются, не измеряются. То есть у нас измерение находится на уровне 10 микрон. А дальше будем говорить о показателях. Ну, уровень заболевания опять же удельный, то есть мы не можем утверждать 100%, что этот уровень заболевания напрямую зависит от состояния окружающей среды. Но опять же мы не можем отрицать, что он как бы 100% не зависит. И те же самые на, на залоги, которые были в презентации. Евгения Александровича, они ну, уже там рядом исследований, опять же, отделить очень сложно, да, они вот именно связаны с состоянием загрязнения атмосферного воздуха. Это болезни сердечно-сосудистой системы, верхних дыхательных путей и эндокринологическая вот, но, опять же, видите, выбросы вы заболеваемость, то есть вот такая вот статистика, она вот как-то так вот по такой кривой. Ну, это так, обзор. Опять же, еще раз подчеркиваю, мы не связываем это на 100%, да, чтобы, ну, показываем, что а, просто зафиксированные цифры в статистике. Так, теперь переходим уже конкретно к проекту. Какие задачи были по проекту? Задача по проекту это было провести в начале анализ соответствия законодательства Украины, законодательства Европейского Союза относительно тех или иных соответствий или же несоответствий. Значит, в результате анализа было проанализировано 12 основных директив, то есть директивы, которые относятся к горизонтальному законодательству в Евросоюзе вот есть горизонтальное и вертикальное законодательство. То есть горизонтальное это основное, вертикальное это уже директивы, регламенты, которые ну, расшифровывают действия той или иной основной директивы. Значит, в относительно охраны качества атмосферного воздуха в Евросоюзе является как бы такой базовой директивой. Это 50-я директива, которая была пересмотрена в 2007 году. И на сегодняшний момент идет ее пересмотр. Ну, то есть, как бы, принцип европейского законодательства это то, что документ принимается, проходит год, то есть смотрим, ну, то есть он принимается с точки, считается, как он может быть принят и вступить в действие там, через год, через полгода, в зависимости, что он регулирует. Например, там речь директива, которая регламентирует э, систему управления химически опасными веществами, она вводилась в действие в течение трех лет. То есть она была принята, и в три года был вот, как бы, тот срок, который был отведен стран-членам Евросоюза для того, чтобы ее имплементировать. Кто раньше, кто позже, но за три года должны на нее были перейти все. То есть вот такой вот переходной период, в принципе, э, такой, такой, э, такой. это является ну, одним из основных столбов развития законодательства Евросоюза. И в принципе, то есть, если мы говорим о нормировании, мы сейчас будем говорить о нормировании, потому что в сегодняшний момент мы не говорим, Плохо, хорошо, все. Мы понимаем уже все прекрасно, где плохо, где хорошо. Мы понимаем, что нужно ситуацию менять. И ее можно изменить только путем, как говорится, кнута и пряника. Ну, с точки зрения государства. Да? То есть есть четкие нормы, и есть определенные преференции для предприятий, бизнеса, которые эти нормы ну, сверху выполняют, да? то есть идут впереди и как бы включают свою составляющую социальную, эколого-социальную составляющую своего развития. Потому что если мы говорим об экологической составляющей, то есть об улучшенных э, аспектах, связанных с производственной деятельностью, с качеством продукта, мы уже понимаем прекрасно о том, что есть и социальная составляющая, потому что так или иначе это все влияет ну, на э, наше качество жизни. И решает уже, ну не решает ряд проблем социальных, а предотвращает решение этих э, социальных проблем, которые ложатся на шею уже не предприятия, а государства.